друзья! Надеюсь, за прошедшую неделю выжили все. А поэтому для вас сегодня такой небольшой урок. Значит, для кого-то не урок, для кого-то просто видео. Мы рассмотрим несколько видов костров. Это довольно-таки распространенные костры. Это будет у нас костер шалаш, или его же, по-моему, пирамидкой называют, костер колодец и костер таежный. Вот три костра. Есть еще зимний еще один костер надья, но и его нужно рассматривать отдельно, я думаю. Отдельное видео ему посвящать, потому что он довольно-таки, с одной стороны, простой костер, с другой стороны, и сложный. Так что сегодня рассмотрим три вида костров схематично, если необходимо и по времени нормально будем вкладываться, и разведем их. Посмотрим, как они горят. Ну а теперь, чтобы не мешкать, поехали вперед. Первым рассмотрим стандартный костер шалаш. Его разводить довольно-таки просто. Как правило, в основном его и разводят. Он характерен тем, что дает высокое сконцентрированное пламя, хорошее. То есть на нем можно приготовить еду быстро, обсушиться. Но за ним нужно смотреть и подкладывать довольно-таки часто, потому что прогорает быстро. И по причине того, что жар большой дает, смотрим, как он делается. Берутся обыкновенные небольшие ветки сушняк. Делается небольшой очаг. Из мелких веток. О, хорошая веточка. Вот, на снег укладываем, значит, чтобы сразу снегом не загасило. Вот. Укладываем, значит, далее растопочку какую-нибудь, допустим, кору березовую, как у меня. То есть немножко кромсаем. Укладываем растопочку. Вот. После того, как растопочка начинает разгораться, постепенно начинаем подкладывать таким вот образом. Сначала маленьким шалашиком. Вот так вот. Веточки подкармливать огонь, чтобы он заиграл. Вот таким вот образом. Ну и постепенно увеличиваем, значит, очаг, добавляя все больше и больше веток сухих, поднимая его. Вот, и по мере его разгорания мы берем и устанавливаем уже более большие дрова, бревна. Их можно как и сломать, допустим, обычно там руками где-то какие-то небольшие, ну, допустим, те же ветки вот эти вот, просто чуть-чуть подлиннее берем и ломаем. И уже начинаем постепенно вот так вот выставлять повыше, образуя такой некий шалаш. Вот. Образуя некий шалаш. Поддерживая со всех сторон, то есть вот так вот добавляя. Делаю я пока без разведения, чтобы просто было понятно, схематично, потому что нарисовать-то можно что угодно на картинке, а увидеть, как это воочию, не всегда можно. К тому же, если костер я разожгу, то где-то дым закроет, где-то еще что-то закроет. Вот. Вот таким вот образом его, значит, потихоньку наращиваем. Вот. Постепенно шалаш у нас разрастается, пламя увеличивает свою
мощность и теплоотдачу. Вот уже вы видите, получился некий такой шалаш. Далее можно брать уже вот такие вот бревнышки, но их желательно, чтобы они быстрее и лучше разгорелись. Расколоть повдоль. Сейчас мы попробуем ножом. Топора сюда специально не брал. Вот. Раскалываем пополам и также начинаем их вот таким вот образом укладывать. Таким образом укладывать. Шалаш у нас получается уже такой помощнее, чем был изначально с маленьких веточек. Соответственно, будет мощнее и само пламя. Вот так вот. Вот таким вот образом. Ну, надеюсь, схема данного костра понятна. И вот постепенно, по мере прогорания, вы продолжаете также добавлять все это, также рубить бревнышки такие, пилить заготовочки. Вот. И добавлять постепенно в костер. Вот. Так вот он увеличивается. В дальнейшем, когда костер уже довольно-таки большой, жар будет, там уже не имеет значения, можно ложить и такие круглые бревнышки, целые. То есть уже можно не рубить, потому что температура будет довольно-таки высокая у костра. Ну и вот, как вы видите, вот таким вот образом он будет у вас гореть. Пламя у этого костра вы можете увидеть, в принципе, в предыдущем видео, где мы показывали стоянку с помощью армейской плащ-палатки. Оно довольно-таки высокое. Я думаю, если от уровня земли смотреть, от уровня костра, порядка метра, полутора. Ну, то есть, ну, довольно-таки высоко. То есть, из кадра оно выйдет. Вот. Таким вот образом разводится и формируется костер-шалаш, у которого можно приготовить еду, согреться и просушиться. Так, перейдем к следующему виду костра. Следующий вид костра, значит, у нас будет колодец. Колодец дает более широкое пламя, чем костер шалаш. То есть у шалаша более сконцентрированное такое высокое пламя. Костер-колодец дает более широкое пламя. То есть на нем можно готовить, и он дает большее количество углей. Вот. Сейчас посмотрим схематичность построения костра-колодец. Так. В принципе, все то же самое. Низ немножко делаем подкладочку, чтобы при растопке у нас костер сам себя не загасил. Далее мы берем и начинаем формировать колодец наш той ширины, которую вам надо. То есть можно использовать вот такие вот по размеру, можно больше, там, какой вам надо, такой вы и делаете. Начинаем формировать обычный колодец, строить. Делается вот так, очень просто. Формируем колодец. Видно вам, надеюсь, хорошо. Вот. Получается настоящий колодец. Вот таким вот образом. Постепенно, какого вам нужно размера, высоты, такой вы его и делаете. То есть под себя. Этот костер будет пошире, чем костер шалаш. Будет и отдачу давать пошире, тепла. Ну, думаю, достаточно. Вот. Далее у нас также берется мелкая щепа. Мелкая щепа сюда кидается вовнутрь, укладывается. Берется у нас также березовая растопочка или какая-либо другая, сухая трава, сухие ветки, которые быстро зашалят. Вот. И также разжигается, и начинаем
потихоньку костер подкармливать также. Начинаем подкладывать веточек, более больших по размеру уже. Постепенно костер будет начинать у нас какой упертый веточка. Постепенно костер будет расширяться, постепенно подхватит у нас вот через эти вот отверстия полежки, которые сложены колодцем со всех сторон, и мы получим широкое и большое стабильное пламя. Вот. За этим костром также нужно постепенно, то есть смотреть, постепенно подкладывать, также в дальнейшем при прогорании где-то поправлять, то есть еще там добавлять. Вот. И постепенно следить за ним, добавлять. Вот. Этот костер также годится для готовки еды, сушки и обогрева. Вот. Теперь мы перейдем к следующему костру. Следующий костер это у нас будет таежный. Так, друзья, теперь мы рассмотрим костер таежный. Костер таежный довольно-таки распространен у жителей Дальнего Востока, у коренных народностей, там у эвенков, у дегейцев, там, якутов, ну, то есть у многих людей, кто часто ходит в тайгу, охотится и прочее. То есть на него не нужно вот таких вот пилить бревнышек коротких, складывать там. Он делается гораздо проще. И он идет у нас с отражателем по сравнению вот с этими вот кострами. То есть у него есть своеобразный отражатель. Это нижнее бревно или нижних там два бревна, как угодно вы сделаете, которые будут служить отражателем и подпором для верхних бревен, которые будут на него опираться и создавать такой таежный костер, на который, то есть не надо рубить дрова, а просто подвигать вперед к очагу постепенно эти бревнышки, и таким образом постепенно все это будет работать. Смотрим. Так, первоначально мы укладываем нижнее бревнышко. Вот оно. У меня оно небольшое, но желательно положить вниз бревно побольше, порядка там 20 где-нибудь там, 25 сантиметров в диаметре. Вот, чтобы оно было повыше. И отражатель был получше, то есть повыше от земли, то есть 25-20 сантиметров от земли. Можно и положить сверху еще одно бревнышко. Ну, допустим, давайте вот используем одно из бревен со скамьи. То есть можно сделать вот так вот за неимение, тоже используя тот же сугроб. Вот. И вот таким образом мы сделаем отражатель повыше немного. Вот. Перед отражателем, я потом вам покажу сверху все это, перед отражателем, значит, перед бревнами здесь вот со стороны, где нужен будет обогрев, то есть вот здесь мы будем находиться, отражатель будет сюда работать. Вот. Перед отражателем мы формируем очаг. Очаг, который будет давать жар и поджигать бревна, которые мы положим сверху. Сверху мы укладываем бревна более длинные. То есть их не нужно рубить. Вот. То, что вот как наломали, где-то они валялись, валежник. И вот так вот формировать начинаем. Небольшим таким веером. Вот. Таким вот образом. Концентрирую все к середине. Вот так вот. Получается с этой стороны как бы веер, а с той стороны мы концентрируем бревнышки ближе друг к другу. Вот. Таким вот образом. Все это происходит. Еще ложу. Еще. Таким вот образом. Так. Вот. Еще одно бревнышко. Вот. Можно положить немножко где-то друг на друга. Бревна тоже не обязательно использовать такие вот тонкие, как я, можно толще использовать там. Но тоньше, я думаю, смысла нет, или они будут прогорать просто гораздо быстрее, чем вот такие потолще. Но, в принципе, теория, думаю, понятна. Упор,
отражатель. С этой стороны очаг. И сверху у нас уже идут большие бревна, вот, которые мы насобирали. Далее, значит, по мере прогорания получается. По мере прогорания мы берем и вот с той стороны, где-то они будут прогорать, просто где-то падать. С той стороны берем и просто вот так вот продвигаем. То есть не с этой стороны, где очаг, а вот с той стороны обходим. И так вот просто продвигаем вперед. По мере прогорания. И постепенно. Костер этот, естественно, тоже за ним нужно смотреть. Ну, гореть он, конечно, будет чуть подольше, чем костер шалаш или костер колодец. Но в любом случае за любым костром, чтобы ни говорили, нужно смотреть. Нужно его кормить, контролировать пламя, подкидывать где-то снизу вот сюда. Ну, снизу можно вот такие вот ветки, не сильно большие, то есть потом подбрасывать тут. Где-то будут эти падать уже в него. Вот таким образом все это будет работать. Вот. Сейчас я вам покажу поближе все это, чтобы было понятнее. Подадим назад немного эти, значит, бревнышки небольшие. Вот. Возьмем сейчас камеру и посмотрим с этой стороны, с противоположной, чтобы вам было понятнее все это. Вот. Ну вот, как мы видим, если посмотреть сверху, выглядит таким образом. Веер в противоположную сторону и концентрация бревен в районе очага. Вот. Ой, дай, чтобы перешагнуть-то через вас тут. А здесь, значит, у нас... Сейчас камеру снимем, покажем. Так, а здесь у нас вот таким вот образом. То есть получается, если вот мы смотрим с места сидения, где мы сидим и греемся, кушаем, пьем чай там, это выглядит вот так вот. Таким вот образом. То есть отражатель, как мы видим, вот он же подпорка для бревен, он же отражатель. В нижней части у нас очаг вот такого плана, который поджигает. То есть и вот эти бревна также начинают гореть, и вот эти вот бревна начинают гореть. Ну и постепенно их с противоположной стороны, как я уже говорил, по мере прогорания, таким вот образом их вперед продвигаем. И до тех пор, пока вообще не прогорят, и потом можно опять их также заменить на следующие, уже добавить свеженькие. И таким образом костер будет отдавать вам свое тепло. Ну вот так вот. Ну а теперь мы разожжем один из костров, которых я вам показывал, поскольку костер шалаш мы показывали с Алексеем в прошлом видео. Сейчас я покажу, как разгорается, как горит костер колодец. Формируем, как уже говорил, костер колодцем. Таким вот образом. Большой не будем разводить, чтобы сидеть долго не собираемся. Нам самое главное показать его суть. Вот. Таким вот образом. Сформировали, как уже говорил, костерок. Взяли растопочку. Кора приготовленная уже. Собирал дорога березовая. Вот. Вкладываем растопочку вниз. Сегодня мы выпендриваться не будем. Подожгем нашу растопку охотничьими спичками. Они у меня уже лет 5, наверное, где-то хранятся. Подожди, сейчас пойдем домой. Сейчас. Собака никак не терпится. И... Ох, какая охотничья спичка-то оказывается. Смотрите-ка, какая гадость. Вот такие вот подляны она может с вами совершить. Положил ее на кору, а с первой спички не загорелась. Вот тебе и нате, охотничьи спички. Она просто погасла и все. Замечательно. Ну, теперь начинаем, как уже говорил, подкармливать потихоньку наш костерок. Не с Колей сейчас пойдем. Нечего делать.
свою жару, что избегала. Всех на уши подняла, да? Подожди немножко. Сейчас костерок разведем. Покажем зрителям. Ну, потихоньку уже начинает шалить, разгораться нашей щепочкой. Ну, видите, как вы видите, щепки мы берем, они лежали на снегу. Так, тихо, дорогая, жди, сиди, имей терпение. Знаешь, что тебе все заколки надо здесь оббежать. Давай обойдемся пока без этого. Ты и так бегал тут полчаса в свободном поиске. Ну вот, как вы видите, сложностей особых нету. Костер потихоньку разгорается. А собака не имеет терпения. Без тебя все съедят, да? Птички без тебя тут летают. Она тут переживает, она все за репчиками гоняется. Но если семейство репчиков поселилось, он нюхает. Больше 10, наверное, особей. Вот она их с одного места сгонит, с другого. Ну вот. Таким вот образом. То есть заполняем вот это вот пространство в колодце. Костер набирает обороты. Сейчас вот, ну вот уже в принципе начинают потихоньку языки пламени появляться с вот этих вот воздушных пространств колодца. Вот, дымёнка, коптилка. Сейчас как селедку прокоптим. Копченая селедка. Ну вот, как я вам говорил, что если бы я сразу запаливал перед тем, как показать общую схему, то, может быть, не особо-то видно и было бы это все. Вот. Сейчас разожгется, сгорится. Тепло уже пошло. А что еще надо человеку зимой в лесу, кроме как тепла, настоящего живого огня, от горячего чая, от горячей еды, приготовленной на костре? Больше ничего не надо. Это, наверное, самое большое счастье у простого человека, который не обременен всеми проблемами общества нашего. Костер, наверное, возвращает нас к чему-то первобытному, поэтому мы все так тянемся, мы любим смотреть на огонь, любим пищу с огня настоящую, не на газу, там, не на плите какой-то, а именно вот на живом огне приготовленную пищу, мясо в особенности, мужики все любят. Да и женщины есть некоторые, не все у нас вегетарианки и сыроедки. Ну вот, уже все, в принципе, видно, наверное. Надеюсь, что огонь пошел уже со всех сторон по колодцу. Ветер еще в мою сторону. Тепло идет. Ну вот видите, он немного пониже получается. Если вы в том видео посмотрите, то увидите. Там костер намного выше у нас. Где-то порядка вот так вот, наверное. Он во всю высоту экрана. Там. Этот костер немножко поприземленнее. То есть, но он пошире. И, то есть тепло идет немного пошире от него. Соответственно, если бревна будут еще больше, ну вот, то костер будет еще шире и еще обогревать более большое пространство будет и даст больше углей. Ну, надеюсь, я вас не утомил. Надеюсь, не утомил, показал все просто и доступно. Не как там рисовано все, а как это выглядит наяву на самом деле. Вам, надеюсь, все оказалось понятным и полезным. Особенно большинству людей, а люди у нас некоторые, сколько смотрю иногда, кто-то ходит в это самое, в походы какие-то. Я не осуждаю, человек как может, так и ходит там, как может, так и разводит огонь там,
прочее. Но многие просто, знаете, в повалку так накидали, так накидали. Смысл огня в том, чтобы контролировать его, чтобы получать от него максимум необходимого тепла, максимум отдачи, приготовления там пищи или еще что-то. Вот в этом его смысл. А для этого нужен контроль. Поэтому и придуманы все вот эти виды костров. Летом мы рассмотрим костры, значит, скрытые. Вот. Сейчас мы их никак не сможем рассмотреть, потому что у нас земля мерзлая. Если только вот так вот костром это все оставить и кайлом потом побить. И следом рассмотрим еще пару видов костров. Это, по-моему, костер полинезийский и костер Дакота. Вот это разновидности скрытых костров, сконцентрированных таких. И есть плюсы тоже этих костров. В них тоже можно приготовить пищу. Будет довольно-таки интересно. Все мы это увидим летом. Ну а пока, наверное, все. Пока все. До следующего видео. Всем приятного просмотра. Надеюсь, он оказался приятным для вас, этот просмотр, и полезным. Всем до свидания. Подписывайтесь на канал. Приходите в гости, ставьте лайки. Кому не нравилось, ставьте дизлайки. Я не обижусь. Но надеюсь, я кому-то